Ты ненормальный, блядь, что ли? Вы видели, что он творит? Через этот не можешь? Ну, Wi-Fi нужен. И Wi-Fi тоже не отсюда. Ну, это Ашан. Здорово-то не гнал же, мог бы и Сколько аварий было, не дай бог. По телевизору покажут. 8 марта. Вот, пожалуйста. Дебил, блядь, сука. Что, уехал? И уехал, да. Ну ладно, слава богу. Че, слава богу, меня машину зацепил. Зацепила? Конечно.